Всем hello! Вы на канале София Шоу, и сегодня будет видео, что я с собой беру в поезд, ну и в поездку, так сказать, из одежды. Выходили в прошлой части с канцелярии, и так, где я показала, что я с собой в общем-то беру, а сегодня, как я обещала, покажу видео с одеждой. Вчера я не могла выложить видео, как мне было не до этого. Но сегодня будет, наверное, два видео с одеждой и едой. Но про еду я не знаю, потому что мы вечером пойдем в магазин, и не знаю, нужно будет ли нам разгружать это все. И в основном мы такого особенного ничего не берем, там яблоки, фрукты, овощи, поэтому не знаю, даже надо это показывать, как это людям будет неинтересно смотреть, поэтому вот так вот. И сегодня, как я сказала уже, мы будем собирать мою одежду. Я положу эту одежду в чемодан, куда с одеждой родителей. Но, думаю, сейчас они будут собирать это где-то вечером одежду, а сегодня я вечером не планировала вам снимать видео, как вы, скорее всего, вечером не будете его смотреть, поэтому я показываю утром, чтобы у вас было больше времени. И давайте же мы посмотрим с вами. И первое, то, что я беру, это футболочки. Я беру вот такую вот футболочку с бабочкой, очень красивую. Я, наверное, в ней буду ходить по квартире. Мы, кстати, едем в Казань на 4 дня. Завтра уже утром поедем. Также я с собой беру... Давайте начнем с футболочек. И следующую футболочку я беру вот такой вот с девочкой, эльфовой башней и собачкой. Думаю, я сильно много одежды не беру, как я еду только на 4 дня. Но все равно решила побольше взять, чтобы запасные были вещи. Итак, следующая футболочка, это вот такая вот с достопримечательностями разных городов. Париж, там написано, что там еще, Лондон и так далее. Там вот так вот все выглядит. Так, следующая футболочка, это вот такая вот с собачкой, красивая. Это такая, наверное, это моя самая любимая футболка, и я ее беру. В ней я буду ходить именно по городу. А вот в той белой тоже с достопримечательностями, тоже по номеру. И я беру еще одну футболку. Футболок много не бывает. Это вот такая вот розовая футболочка. Вот так она выглядит. Вот. Также я с собой беру вот такую вот красненькую футболочку с цветочком. Очень красивую. В ней я буду ходить по городу. И с футболками мы закончили, это не футболка. И теперь переходим к штанишкам, шортикам. И первые это мои леггинсы. Вот так они выглядят. Это вот такие тут всякие разные штучки, облачка, сердечки, мороженое, единорожки. Очень красивые. Мне они очень нравятся. Я, наверное, эти леггинсы буду носить с розовой футболочкой, которую я вам показывала. С вот этой. Наверное, я их буду носить, как у меня вот такой комплектик.
Дальше это мои леггинсы, вот такие вот с цветочками, белыми и синими. Очень красивые. Я их тоже очень люблю, они безумно мягкие. Они очень мягкие вообще. А дальше я вам покажу шорты. В вот этих шортах я пойду на пляж. Кстати, в этом видео я вам не покажу купальник, как мы вечером пойдем на пляж, и купальник я не положу, потому что мы пойдем на пляж вечером, и вот так вот. Потом я беру вот такие, как я уже сказала, шортики, они в полосочку, с вот такими цветочками, очень красивые. И последние шорты, это вот такие вот розовые, вот такие красивенькие шортики. Дальше я вам покажу платье. Это мое платье, я его беру одно. Это вот такой вот джинсовый верх и вот такая вот юбочка с синими цветочками. Очень красивое платье, я потом сложу еще. Потому что сейчас я складывать не буду особо, потому что вам это будет неинтересно. Дальше я беру мою пижаму с пончиками. Вот такая вот кофточка. И вот такие вот штанишки с пончиками. Моя любимая пижамка, в которой я буду спать. Кстати, ребят, мы выезжаем рано утром, где-то 5:30 утра, и приедем ночью, там где-то 10:30 ночи. Вот такая, кстати, получается. И теперь я вам покажу носочки. Я с собой беру носочки. Сколько тут? 4 пары. Вот. Первые это вот такие вот в полосочку, розовенькие. Сейчас я их сложу также. Вот. Вот так вот. Плохо у меня вообще с носками получается. Вот. Также я возьму вот такие вот. Вам кажется, что они одинаковые, но нет, они с надписью, а те были в полоску. Вообще, я один раз одела один полосатый и один с надписью, потому что надпись не очень видна, и цветом они одинаковые, а полоски тоже не сильно видны. Потом я беру вот такие вот. Сейчас выверну. Вот такие носочки с ягодками и бантиками. Очень красивые. Я их с собой беру. Вот. И последние носочки мои самые, наверное, любимые. Хотя, я не знаю, любимые они или нет. Да мне все любимые. Это вот такие носочки с фламинго. Очень красивые носочки с фламинго. Вот. Вот. Я положу их в пакетик. Также я беру свое нижнее белье. На этом, ребята, наше видео подходит к концу. Всем спасибо за просмотр этого видео. Ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. И всем пока-пока-пока.